Всем привет, дорогие друзья, с вами Назар, канал Добрый Таджик. Сегодня мы снимаем интервью о моей жизни, кто я, что я, откуда у меня денег. В общем, о моей жизни и о моем блоге. И часто задаваем вопросы, которые вы задаете в комментариях. И сегодня будем на это отвечать. Спонсор нашей трансляции – букмекерская компания 1xBet. Дорогие друзья, сейчас я начну прочитать ваши комментарии, которые задали вопросы под роликом, который был последний. Я некоторые вопросы взял, которые я должен отвечать. Вопрос задал аллигатор. Расскажи про себя, с какого края, когда приехал, все интересно ему. Отвечаю на этот вопрос, дорогие друзья. Меня зовут, в общем, Шохиджон Назаров Мирзуалиевич. Фамилия, имя, отчество сказал. 11 февраля 1997 году родился в городе Душанбе и вырос и там, заканчивал школу там и поступил предложение поступить в Россию. У нас в городе Душанбе есть The Femisis, который филиал Московского университета. Приехал учиться в Старый Оскол. Сначала приехал, не знал русский язык. Знал, конечно, вот привет, пока, все такие. И приехал в университет, меня очень хорошо приняли, и так как фамилия Назаров меня быстро запомнили, из-за этого имя поставил себе Назар, так как сказал, меня по-другому зовут. И, в общем, учусь на 4 курсе, в этом году заканчиваю. Итак, второй вопрос, задал вопрос Кирджи Кэттенс. Вопрос тут у этого человека очень много вопросов, но отвечаю на некоторых. Что тебя тянуло снимать на добрые дела в ролики? Так как я сам работаю в сфере ютуба, занимаюсь рекламой, менеджер много блогеров, смотрел все ролики, все у кого-то разные, у кого-то там свою жизнь снимают, у кого-то там разные блоги смотрел точнее, потом мне интересно снимать добрые дела, и пришел день, когда я начал снимать. Первый ролик сняли, в итоге всем понравился, и дальше начал снимать. Третий вопрос у нас, приятно ли тебе дарить добро? Да, конечно, просто вы не представляете, какие эмоции во время съемки бывают. То, что ты снимаешь, это вообще, когда я снимаю видео, допустим, со мной оператор стоит, я это не замечаю, но когда вживую, это когда происходит во время съемки, я волнуюсь, у меня руки трясутся, это очень, кайф от моего контента, это когда ты что-то чувствуешь, какие-то эмоции для себя принимаешь. Когда я смотрю ролик, у меня, допустим, просмотры идут хорошо, и люди там обсуждают его, мне это больше нравится, потому что люди обсуждают его, то, что это какой-то хороший или плохой. Это все знаете только вы, которые мои ролики смотрите. И следующий вопрос, тот же человек задал вопрос, твоя мечта. В этом жизни я о чем мечтаю? Вот самая главная моя мечта, у меня есть папа, мама, сестра в моей семье. Я так сделаю то, что в моей жизни, самая главная мечта, мои родители мной были довольны и гордились мной. То, что они для меня много сделали, я никогда этого не забуду. Слава богу, папа работает предпринимателем, бизнес у него свой, мама тоже работает. В итоге я сделаю до конца то, что я хочу стать кем-нибудь, чтобы мной гордились мои родители, не всегда слышали хорошие слова, то, что у них есть такой-то сын, и кто-то сказал хорошие слова про моих родителей. Спасибо за воспитание. Вот такие слова мне очень сильно нравятся. И, конечно, меня мотивирует снимать дальше какие-то добрые дела. Следующий вопрос задал вопрос Памела. Где ты находишь людей, которые помогал? Если честно, людей, которые помогаю, иногда бывает спонтанно, которые иду на улице, начинаю помогать. Есть люди, которые я могу показывать свой инстаграм, очень много людей пишут, тоже помоги. Я оттуда людей, которые смотрю, нуждаются реально, я им помогаю. Так как без камеры я тоже очень много кому помогаю, кому-то интересно. Кто-то верит, поверьте, кто-то не верит, Бог все видит. У тебя есть девушка? Это часто задают такой вопрос. Нет, дорогие друзья, пока что у меня нету девушки. У меня не будет девушка, у меня будет жена. Скорее всего, будет это через год или полтора. Так как хочу я быстрее зайти в жизни, я буду жениться. Поэтому нету девушки, так что нету девушки. Следующий вопрос у меня задал
Кирка. Это, конечно, не скромный вопрос, но много ли средств уходит на ролики? Ну, сами, если каждый ролик видите, как сказать, съемка это денег, монтаж это денег, помогать это денег, все, что есть. Там, если честно, ну, бывает ролик, который вообще бесплатно снимаем, бывает ролик, который максимально ушел на ролик, это 25 тысяч, когда, ну, снимали ролик, это один ролик ушел 25 тысяч. Ну, вот еще следующий вопрос прочитаю сразу, чтобы вы поняли. У меня есть такой вопрос. Ты же вроде задал вопрос Иван Корочкин. Ты же вроде хочешь творить добро, а сам рекламируешь 1xbet, не ожидал. Дорогие друзья, в этом вопросе вот я вот сразу отвечаю, то что вы видите сами, сколько средств уходит, сколько денег уходит на этом. Так как я студент еще, как бы родители помогают, слава богу, и еще работаю сам. И за рекламу, если я не получаю денег, я, если честно, сам никогда ставки не ставлю. Вот честно, ставки никогда не ставлю, потому что мне это неинтересно. Ну, рекламировать, я рекламирую. Много кто рекламирует 1xbet, но кто играет, пусть они играют. Если кто-то не играет, пожалуйста, не играйте. И все. Следующий вопрос у нас такой, дорогие друзья. SkewForce задал вопрос. Ты занимаешься спортом? Если честно, после того, как я приехал учиться, я занимался 10 лет профессиональным футболом. Я играл в Таджикистане, в молодежной команде. Самая лучшая команда Таджикистана — это Истиклол. Я играл в дубле. Я двукратный чемпион Таджикистана среди молодежи. И многократный там тоже чемпион в городе и по областям. Потом решил, как я завязался, правильно? Завязался футболом будет? Или завязывался? Потом, как я завязался с футболом. У меня были предложения дальше в футбол играть, так как мой папа не хотел, чтобы я стал футболистом. Ну, как говорят, у меня конечно, я всегда слушаю папу. То, что папа сказал, может, так к хорошему вот идет. Я стал блогером, я много чего иду к лучшему в своей жизни. Ну, в общем, завязывался футболом, когда меня папа отправил учиться в Россию. Я приехал и туда играю в командах хорошие. И, ну, как бы в России футбол тоже идет хорошо. Самый лучший ЛФЛ в городе, вообще в России. Старый Оскол занимает второе место, которое после Москвы. Самый лучший футбол — это в Старом Осколе. Так что играл почти 12 или 13 лет в футбол играл. Так как все вопросы уже прочитал, их немного было, поэтому отвечаю на вопросы, которые часто задаваемы, которые в комментарии пишут, и много людей интересуются, и вживую меня спрашивают. Часто задаваемый вопрос, который люди задают: трудно ли снимать блоги на русском языке, так как это не родной язык. Дорогие друзья, вообще-то, конечно, русский язык — это очень сложный язык, это очень трудно, но я стараюсь, как сами видите, я там не могу выговорить какое-то слово или неправильно говорю, но я стараюсь общаться на русском, потому что я в России, я канал веду на русском языке. Следующий вопрос у меня будет такой: почему я назвал свой канал «Добрый таджик»? Ну, вообще-то это название я быстро придумал, так как все мои окружения, люди, которые меня знают, само по себе, они все говорят, постоянно это повторяют: ты добрый человек, поэтому взял чисто, поставил «Добрый таджик». Это не обозначает то, что мы такие крутые какие-то. Не, я показываю свой народ, допустим, я таджик, я показываю народ свой с хорошей стороны. И все. Думаю, достаточно. Еще люди думают, что в Ютубе очень много зарабатывают блогеры. Ну, у кого миллионник, конечно, они хорошо зарабатывают. Но у меня вот лично, сколько я зарабатываю с просмотров, подписчиков, которые у меня есть. Если честно, вот канал открыть с января, но монетизацию включили с февраля. В феврале я получил 4000 рублей. За март я получил 14 тысяч рублей. За апрель, скорее всего, я получаю, из-за того, что у меня нету роликов, я получаю максимум 1000 рублей. Так что не думайте, что там какие-то миллионы платят. Еще интересный вопрос у всех есть, поэтому многие пишут в комментариях: почему ты не отвечаешь в личный смс? Дорогие друзья, лично у меня в Инстаграме, как сами видите, там очень много людей пишут. Если честно, как бы у всех почти одинаковый вопрос: помоги мне, допустим, платить за квартиру, патент купить, оплатить патент.
И что-то еще. Есть люди, которые нуждаются реально в продуктах. У меня есть семьи, которые я помогаю им, я прочитал их, я все принял. Я помогаю людям, которые реально нуждаются даже в продуктах. У меня пока что такие возможности, которые там 1000 рублей дают на продукт. Ну, у меня нету за патент платить. Поэтому так что очень много вопросов. Я читаю все, я не могу отвечать на все вопросы. Так что поймите меня тоже. В итоге я хочу сказать всем своим подписчикам, все зрители, которые меня смотрят, желаю всем добро, счастья, жизни, то, что хоть у вас какие-то возможности были бы, с деньгами, без деньгами, помогайте старшим, помогайте научиться молодежь, которая сейчас растет, к хорошему, к правильному. Дорогие друзья, что еще вы хотите узнать о моем жизни, или задавайте в комментарии, пишите в комментарии вопросы. И также подписывайтесь на мой канал, и мой инстаграм тут будет. Так что следите за мои ролики. Всем пока, всем счастливо. С вами был я, Назар, канал Добрый Таджик. Пока.